أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. До Рамазана я рассказывал о различных аспектах жизни святого пророка, мир ему и благословения Аллаха, связанные с походами, и в этом контексте упоминались события битвы при Хайбаре. Сегодня я также расскажу кое-что об этом. Наряду с радостью по поводу победы при Хайбаре, в те же дни произошло еще одно радостное событие для святого пророка, мир ему и благословения Аллаха, по поводу которого он сказал: «Я не могу сказать, чему я больше обрадовался, победе при Хайбаре или этой вести». И этой вестью было возвращение из Абиссинии Хазрата Джафара вместе с другими переселенцами. Как мы знаем, из-за притеснений и жестокости со стороны мекканцев некоторые мусульмане переселились в Абиссинию, среди которых был и двоюродный брат пророка, мир ему и благословения Аллаха, Хазрат Джафар бин Абу Талиб. После заключения Худайбийского договора святой пророк, мир ему и благословения Аллаха, отправил Хазрата Амра бин Умайя Замри с письмом к правителю Абиссинии, в котором просил отправить оставшихся там мусульман-мухаджиров в Медину. В результате, прожив на чужбине 14-15 лет, эти люди прибыли в Медину на 2 кораблях. Узнав, что пророк Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, находится в Хайбаре, они, переполненные стремлением как можно скорее встретиться с ним, не остались в Медине, а направились прямо в Хайбар. Когда пророк Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, увидел Хазрата Джафара, он встал, обнял его, поцеловал в лоб и сказал: «Не знаю, чему я рад больше, победе при Хайбаре или приходу Джафара». Среди этих людей был и Абу Муса аш-Шари, да будет доволен им Аллах, который приехал вместе со своей общиной, насчитывавшей более 50 человек. Имя Абу Мусы аль-Ашари было Абдуллах ибн Кайс, и он принадлежал к племени Ашари. Он приехал в Мекку с несколькими соплеменниками, принял ислам, а затем вернулся к своему народу. Через некоторое время вместе с 2 братьями и примерно с 50 людьми из своего племени он отправился в морское путешествие, чтобы совершить хиджру, переселение в Медину. Однако из-за штормовых ветров их корабль прибило к берегу Абиссинии, где они встретились с Джафаром, да будет доволен им Аллах, и остались там жить. Когда Джафар собрался возвращаться в Медину, мусульмане из племени Аш-Шари также отправились с ним. К ним присоединились и некоторые люди из племени Даус, среди которых были Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, и Туфайль ибн Амр со своими спутниками. Также пришли несколько человек из племени Ашджа. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выделил всем прибывшим долю из трофеев Хайбара. Достоинство Асхаб-ус Сафина, спутников корабля. Что касается достоинств спутников корабля, то об этом приводится следующая подробность.
Хазрат Джафар и другие мусульмане прибыли в Медину на корабле, поэтому их называли Асхаба Сафина, спутники корабля. К моменту их прибытия прошло уже 15 лет, и местные мухаджиры успели принять участие в нескольких сражениях, а также опередили их в хиджре, в переселении. Из-за этого между ними начались разговоры о том, что они имеют больше достоинств, чем те, кто совершил хиджру в Абиссинию. Однажды жена Хазрата Джафара, Асма бинт Умайс, да будет доволен ею Аллах, пришла навестить Ум-уль-Муминин Хазрат Хафсу, да будет доволен ею Аллах. Когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, увидел ее, он спросил: «Кто эта женщина?» Хафса ответила: «Это Асма бинт Умайс». Умар сказал: это та, что была в Абиссинии и совершившая морское путешествие?» Асма подтвердила: «Да». Тогда Умар сказал: «Мы опередили вас в переселении в Медину, поэтому мы ближе к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чем вы». Услышав это, Асма возмутилась и с горечью ответила: «Клянусь Аллахом, это не так. Вы жили рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он кормил голодных из вас и наставлял невежественных, а мы были вдали от родины, в чужой стране, среди врагов, испытывая страх и лишение, и все это ради Аллаха и Его посланника, мир ему и благословение Аллаха». Она покаялась и сказала: «Клянусь Аллахом, я не притронусь к еде, пока не спрошу об этом у посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Да, я передам все в точности, как вы сказали, не убавлю, не прибавлю. Я пойду и расскажу все как есть». И отправилась к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, чтобы рассказать ему обо всем. В ответ посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Нет у них, то есть мухаджиров Медины, перед вами преимущества. У них и их спутников одна хиджра, а у вас, спутников корабля, 2 хиджры». Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, утешил ее, развеяв ее печаль. Когда Асма услышала эти слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, она с гордостью и радостью сообщила об этом высоком статусе своим спутникам. Асма рассказывала: «После этого переселенцы из Абиссинии группами приходили ко мне и с огромным воодушевлением слушали эти благословенные слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. И не было для них в этом мире ничего, что радовало бы их больше, и не было ничего более ценного и возвышенного, чем эти слова посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха». Она добавляла: «Некоторые приходили ко мне снова и снова, чтобы вновь услышать это изречение посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Мученическая смерть одного раба и благая весть ему о рае». В событиях Хайбара также упоминается абиссинский раб, который принял ислам, а затем стал шахидом, мучеником. В повествовании говорится, что у одного человека из Хайбара был абиссинский раб по имени Ясар, который пас его стадо. Когда он увидел, что жители Хайбара взяли оружие, чтобы выступить против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он спросил у людей Хайбара: «Что вы собираетесь делать?» Они ответили: «Мы будем сражаться с человеком, который называет себя пророком». Эти слова запали в сердце этого раба. Его тронуло упоминание посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он задумался, что, возможно, в его притязаниях на пророчество есть истина. Он взял своих коз и отправился пасти их. Мусульмане схватили его и привели к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В другом, более подробном повествовании говорится, что этот раб сам пришел с козами к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Пророк, мир ему и благословение Аллаха, побеседовал с ним, и тот спросил: «К чему вы призываете?» Пророк, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Я призываю тебя к исламу, чтобы ты засвидетельствовал, что нет Бога, кроме Аллаха, и что я посланник Аллаха, и чтобы ты не поклонялся никому, кроме Аллаха». Раб спросил: «Если я приму это, что я получу? Если я уверую в Аллаха, что будет мне за это?» Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если ты уверуешь, то для тебя рай». Тогда раб принял ислам и сказал: «О посланник Аллаха, поистине я чернокожий человек с непривлекательным лицом, дурно пахнущий, и у меня нет богатства.
если я буду сражаться с ними, врагами, и буду убит, войду ли я в рай? Пророк, мир ему и благословение Аллаха, ответил: да, ты войдешь в рай. Абиссинский раб спросил: о посланник Аллаха, эти козы верены мне как аманат, доверенное имущество. Что мне с ними делать? Пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: отведи их за пределы войска и отпусти в открытом поле. Поистине Аллах вернет этот аманат посредством тебя, то есть они сами найдут дорогу к хозяевам. Те, кто утверждает, что пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, вел войны ради захвата военных трофеев, особенно часто выдвигают это обвинение в связи с Хайбаром, говоря, что имущество иудеев было незаконно отнято путем насилия. Если бы это было правдой, то во время самого сражения, когда сподвижники страдали от сильного голода и не имели никакой пищи, стадо коз, принадлежавшее врагу, стало бы для них легкой добычей. Они могли бы просто использовать их. Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, даже в условиях войны повелел вернуть коз, соблюдая права аманата, доверенного имущества. Так и было сделано. Козы собрались вместе и ушли, будто кто-то направлял их, пока каждая не вернулась к своему хозяину. Затем этот раб вступил в битву и сражался, пока не был поражен стрелой и пал шахидом. Примечательно, что он даже не успел совершить ни одного земного поклона, сажды, он был новообращенным мусульманином и еще не совершил ни одного намаза. Мусульмане подняли его тело и принесли в лагерь. Пророк, мир ему и благословение Аллаха, повелел: внесите его в шатер. Сподвижники внесли его в шатер посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, передает: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подошел к нему после его смерти и сказал: Аллах сделал твое лицо прекрасным, заменил твой запах благоуханием и умножил твое богатство. Он вознес за него мольбу и сказал: поистине Аллах уже ввел его в рай. Этот случай также упомянул Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, который произошел во время осады Хайбара. Один пастух, который пас коз для знатного вождя иудеев, принял ислам. После принятия ислама он спросил: «О посланник Аллаха, теперь я не могу вернуться к этим людям, а эти козы – аманат, веренное имущество того иудея. Что мне с ними делать?» Пророк, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Направь коз в сторону крепости и подтолкни их. Аллах вернет их хозяину». Он так и поступил. Козы ушли к крепости, и люди, находящиеся в крепости, впустили их. मुस्लिम मौद ने भी ये वाक़या बयान किया है कि खैबर के मुआसरे के दिनों में एक यहूदी रईस का गिलाबान जो उनकी बकरियां चराया करता था मुसलमान हो गया। मुसलमान होने के बाद उसने कहा, या रसूलल्लाह, मैं अब इन लोगों में तो जा नहीं सकता और ये बकरियां इस यहूदी की मेरे पास इमानत हैं, अब मैं इनका क्या करूं? आपने फरमाया, बकरियों का मुंह किले की तरफ कर दो और इनको धकेल दो, खुदा ताला इनको उनके मालिक तक पहुंचा देगा। चुनांचे उसने इसी तरह किया और बकरियां किले के पास चली गईं। Правовые вопросы, вопросы фикха. Во время событий в Хайбаре также упоминаются некоторые правовые вопросы, вопросы фикха. Хазрат Абдуллах ибн Умар, да будет доволен им Аллах, передает, что в день завоевания Хайбара пророк Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, сообщил о запрете мяса домашних ослов. Аналогично в одном из хадисов Сахих аль-Бухари сообщается, что Хазрат Али, да будет доволен им Аллах, сказал: в день Хайбара посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, навсегда запретил мясо домашних ослов и временный брак, мутта. Мирное соглашение с жителями Фадака. Также упоминается о мирном соглашении жителей Фадака с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Фадак расположен вблизи Хайбара на расстоянии 6 ночей пути от Медины. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, направился к Хайбару и приблизился к нему,
Он отправил Мухайса ибн Масуда в Фадак, чтобы призвать их к исламу и предупредить, что на них тоже может быть совершено нападение, поскольку они были известны своими злодеяниями и причиняли мусульманам беспокойство и постоянно причиняли вред мусульманам. Хазрат Мухайса рассказывает: «Я прибыл к ним и провел у них 2 дня, но они колебались относительно принятия ислама и говорили: в Хайбаре 10 тысяч воинов, среди них такие люди, как Амир, Ясир, Харис и вождь иудеев Мархаб. Мы не думаем, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, сможет одолеть их. Когда я увидел их злобу и упрямство, то решил вернуться. Затем они сказали: мы отправим с тобой несколько человек, которые передадут наше предложение о мире. Они были уверены, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не сможет завоевать Хайбар. Они продолжали медлить в своем решении, пока к ним не прибыли люди с известием, что Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха, захватил крепость Наим. Тогда жители Фадака испугались и отправили к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, своего вождя по имени Нун ибн Уиша с группой людей. Он обратился к пророку, мир ему и благословение Аллаха, с просьбой о мире, чтобы сохранить свои жизни и уйти из Фадака со своим имуществом. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, принял их просьбу. Согласно другому повествованию, жители Фадака заключили мир на условиях, что половина земель останется им, а другая половина перейдет к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Поскольку эта территория была получена без боя, она считалась фей, военным трофеем без сражения. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, распоряжался доходами, полученными от Фадака по своему усмотрению. Распределение трофеев Хайбара. Существует повествование о трофеях Хайбара и их распределении. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, рассказывал: «Мы отправились с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в Хайбар, но среди трофеев не нашли ни золота, ни серебра, только верблюдов, скот, имущество и сады». В другом повествовании говорится, что трофеи состояли из одежды и утвари. Только из нескольких крепостей было получено оружие: 1000 копий, 400 мечей и 500 луков. Башир ибн Ясар передает: посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разделил Хайбар на 36 частей. Половину, 18 частей, он выделил для мусульман, где каждая часть состояла из 100 долей, то есть всего 1800 долей. Доля посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, была такой же, как и у всех остальных. Еще в одном повествовании говорится: конный воин получил 3 доли, а пеший – 1 долю. Оставшуюся половину посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, зарезервировал для будущих нужд и событий, которые могут произойти с мусульманами. Эти средства пошли в резервный фонд и включали земли Ватих, Катиба, Сулалам и связанные с ними владения. Это была недвижимость того региона. В одном из повествований говорится, что из трофеев, полученных из крепости Катиба, одна из крепостей Хайбара, была выделена 5-я часть, хумс, для Аллаха, доля пророка, мир ему и благословение Аллаха, а также доля для родственников, на расходы на сирот, нуждающихся, на жен пророка, мир ему и благословение Аллаха, матерей правоверных. Из этого же имущества были награждены и те, кто исполнял дипломатические поручения посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в отношении жителей Фадака. Среди них был Хазрат Мухайса ибн Масуд. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вручил ему 30 васков ячменя и 30 васков фиников. В одном васке 60 саа, один саа примерно 2,5 килограмм. Таким образом, он получил примерно 4,5 тысячи килограмм ячменя и 4,5 тысячи килограмм фиников. Трофеи Хайбара в основном были распределены только между теми сподвижниками, которые участвовали в Худайбийском перемирии,
Однако, в качестве исключения, помимо них, доля была дана Хазрату Джабиру ибн Абдуллаху ибн Амру, а также тем, кто вернулся из Абиссинии, и Хазрату Абу Хурайры, и некоторым другим людям тоже было дано из военных трофеев. В одном повествовании говорится, что из хумса пятой части, принадлежавшей посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, покупали оружие, одежду и так далее, и из этого давали семье посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, а также давали племени Бану Муталиб, их сиротам, женщинам и просящим. Ибн Исхак написал, что ответственными за распределение в Хайбаре были Джабар ибн Сахар аль-Ансари, который был из племени Бану Салама, и Зейд ибн Сабит из племени Бану Наджар. Эти двое занимались подсчетом и распределением. Ибн Саад написал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал собрать военную добычу. И имущество было собрано. Над ним был поставлен смотритель Фарва ибн Биази, а ответственность за подсчет была возложена на Хазрата Зайда бин Сабита. Хазрат Абдуллах ибн Мугафаль рассказывал: «Я нашел кожаный мешок, в другом предании говорится, что кожаный мешок был наполнен жиром. Я сказал: я не дам никому ничего из этого. Я прошел мимо посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, мне стало стыдно, и я, взяв мешок под мышку, отправился к своим товарищам и спрятал его. В пути я встретил смотрителя за военными трофеями. Он схватил край мешка и сказал: «Давай сюда, мы разделим это». Я сказал: «Ни за что. Клянусь Аллахом, я не дам тебе это». Он начал вырывать у меня этот мешок. Пророк, мир ему и благословение Аллаха, увидел это, улыбнулся и сказал смотрителю: «Оставь его». Тогда он отпустил меня, и я взял свое имущество и отправился к своим товарищам. Потом мы съели это содержимое этого мешка. Так проявлялась милость посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, к своим сподвижникам. Он сказал: «Если он взял, то оставьте его, пусть возьмет». Ибн Исхак передал, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, подарил Ибн Лукайму домашних кур и других домашних животных. Одним словом, было распределено абсолютно все, что имелось. Доля для женщин. Женщинам, участвовавшим в Хайбаре, также было выделено имущество. Ибн Исхак записал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выделил мусульманкам, присутствующим в Хайбаре, часть из имущества фей, имущества, полученного без боя, но доли из военных трофеев им не было выделено». Одна женщина из племени Бану Гафар рассказывала: «Я пришла к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вместе с несколькими женщинами из Бану Гафар. Мы все сказали: „О посланник Аллаха, мы хотим отправиться с вами“, а он как раз направлялся в Хайбар. Мы сказали: «Мы будем ухаживать за ранеными и помогать мусульманам». Пророк Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Хорошо, отправляйтесь с благословением Аллаха, я разрешаю». И так мы пошли с ним. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, завоевал Хайбар, он выделил нам часть из фей, имущества, полученного без боя. Он взял одно ожерелье и надел его мне на шею. Клянусь Аллахом, это ожерелье всегда было со мной. Оно висело на моей шее. Я ни на мгновение не расставалась с ним. Впоследствии эта сподвижница завещала, чтобы это ожерелье было похоронено вместе с ней, и чтобы никто не развязывал узел, который завязал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Эту женщину из племени Бану Гафар звали Умея бинт Кайс Абу Сульт. Хазрат Абдуллах ибн Анис, да будет доволен им Аллах, передает: «Я отправился в поход на Хайбар вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и со мной была моя жена, которая была беременна. В пути у нее начались роды, и ребенок родился. Я сообщил об этом пророку, мир ему и благословение Аллаха, и он сказал: замочи для нее финики, и когда они хорошо пропитаются водой, дай ей выпить этот настой, то есть воду с финиковым соком. Я так и сделал, и у нее не было никаких осложнений. Слабость после родов прошла». Когда мы завоевали Хайбар, для женщин, участниц похода, не выделяли долю из военных трофеев, но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дал им из имущества фей, имущества, полученного без боя, из фадака. Моя жена также получила долю, как и мой ребенок, родившийся в пути.
Возвращение свитков Торы иудеям. В повествованиях о Хайбаре также упоминается о возвращении свитков Торы иудеям. Когда в крепостях Хайбара собирали военные трофеи, среди них обнаружили несколько свитков Торы. Иудеи явились к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с просьбой вернуть их, и он приказал вернуть их в Священное Писание в целости и сохранности. То есть рукописные экземпляры Торы были им возвращены. Это было проявление высочайшей религиозной терпимости и уважения к религиозным чувствам со стороны посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что он повелел вернуть их свитки Торы в целости и сохранности, не так, как в наше время, когда вражда к мусульманам проявляется в виде сожжения священного Корана. Он показал пример того, что Священное Писание следует бережно хранить и возвращать их. Битва при Вади-уль-Кура. Во время возвращения из Хайбара также упоминается сражение Вади-уль-Кура. После завоевания Хайбара посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, оставался там несколько дней, затем отправился в обратный путь с исламским войском. В Вади-уль-Кура произошло столкновение с иудеями. Между Таймой и Хайбаром находится долина, где расположено множество поселений. Ее называют Вади-уль-Кура. В древние времена здесь жили народы Ад и Самуд. Эти два народа упоминаются также в Священном Коране. Они были обитателями этих мест. До появления ислама иудеи пришли и поселились в этих поселениях, значительно развили сельское хозяйство и ирригацию, и это место стало одним из их центров. Хазрат Абу Хурайра, да будет доволен им Аллах, рассказывал: «После завоевания Хайбара мы вместе с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыли в Вади-уль-Кура. С ним был и его раб по имени Мидхам, которого племя Бану Зуба подарило ему. В тот момент, когда раб разгружал седло посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в него попала стрела, выпущенная неизвестным человеком, и он умер. Люди стали говорить: он удостоился шахады, мученической смерти. Но посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: нет, клянусь тем, в чьей длани моя душа, накидка, которую он взял из военных трофеев в Хайбаре, до их распределения, сейчас пылает на нем огнем. То есть он украл эту накидку из еще не распределенных трофеев. Услышав эти слова, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, один человек принес 1 или 2 шнурка и сказал: я тоже взял это. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: даже 1 или 2 шнурка, взятые незаконно, могут стать причиной попадания в огонь. Даже самая маленькая украденная вещь может привести тебя к наказанию. Подробности сражения. Одним словом, в подробностях этого сражения далее написано, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, построил в ряды сподвижников для битвы с местными иудеями. Он вручил одно знамя ислама Хазрату Сааду ибн Убаде, другое знамя Хазрату Хубабу ибн Манзуру, еще одно знамя Хазрату Сахлю ибн Ханифу и знамя Хазрату Абаду ибн Бишру. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призвал иудеев к исламу и сообщил им, что если они примут ислам, то сохранят свои жизни и имущество, а их расчет будет с Аллахом. Однако иудеи отказались и приготовились к сражению. Первым вышел иудейский воин, и Хазрат Зубайр сразился с ним и убил его. Затем вышел другой иудей, и Хазрат Али убил его. После этого вышел еще один иудей, и Хазрат Абу Дуджана убил его. Таким образом, сражение продолжалось до ночи, пока не было убито 11 иудеев. Когда наступило утро, еще до восхода солнца, иудеи сложили оружие, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, завоевал Вади-уль-Кура. Аллах даровал ему имущество местных иудеев как военные трофеи, и мусульмане получили из этого много богатств. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, распределил военную добычу среди мусульман в Вади-уль-Кура, оставив земли и пальмовые рощи в руках иудеев, назначив их управляющими.
Подобно тому, как посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поступил с иудеями Хайбара, он поступил и с иудеями Вади-уль-Кура. Он сказал: «Хорошо, оставьте это у себя, обрабатывайте и отдавайте долю из этого мусульманам». Аллама Балазури сообщает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил Хазрата Амра ибн Саида ибн Аль-Аса правителем Вади-уль-Кура. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, провел в Вади-уль-Кура 4 дня, после чего вернулся в Медину. Еще некоторые подробности событий в Хайбаре, иншаллах, будут приведены в следующих хутбах. Сейчас я хочу упомянуть о некоторых покойных нашей общины, а затем, иншаллах, после молитвы проведу их погребальную молитву Джаназа Гайб. Первое упоминание будет об уважаемом Мауляне Мухаммаде Каримуддине Шахите, который был президентом Садар Анджуман Ахмадия в Кадиане. Несколько дней назад, в месяц Рамадан, он скончался в возрасте 87 лет. Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. Покойный был мусии. Его отец, принеся баят, обет верности, вступил в ахмадийскую мусульманскую общину. Его отец работал на различных негосударственных должностях. Они были в деревне, где не было надлежащих условий для получения образования. Поэтому уважаемый Сейд Мухаммад Муинуддин отправил Каримуддина из Чинтакунта, Хайдарабад, Калькутта в Кадьян для получения знаний. В 1954 году он поступил в медресе Ахмадия для получения образования. В 1957 году он закончил медресе, а затем в 1960 году сдал экзамен Маульви Фазель в Пенджабском университете в городе Чандигарх. Позже он отправился в Рабву для дальнейшего обучения, где 2 года получал образование в Джамия Ахмадия. Он получил степень шахида, свидетеля, став первым миссионером из Индии, получившим эту степень. В Кадьяне ему посчастливилось служить общине на различных должностях. В то время он был назначен членом Садр Анджуман Ахмадия Кадьяна в качестве алима, ученого, и оставался членом Садр Анджуман Ахмадия в Кадьяне до 2021 года. Ему также была дарована возможность служить в качестве дополнительного назима Иршада в Акфи Джадид регионов Индии, а также в качестве Садр Амуми, главы всех общин Кадьяна. Он также занимал пост президента Маджлиса в Акфи Джадид. Кроме того, он дважды был назначен директором Джамия Ахмадия Ахмадийского университета, служил руководителем совета Кази Даруль Каза, а также был президентом Маджлиса Карпардас. В 2021 году я назначил его президентом Садр Анджуман Ахмадия, и он оставался на этом посту вплоть до своей смерти. Инам Гори Сахиб Назир Аля Кадьян написал: «Покойный был человеком очень простого нрава и жил с большой скромностью, это правда. Я и сам это видел. На то жалование, которое он получал от общины, он жил скромно и очень не любил брать в долг для покрытия расходов. Он был прекрасным каллиграфом и писцом высшего уровня. До появления компьютерной верстки ему доводилось руками переписывать газету «Аль-Бадр» и книги, а также другие журналы общины. Он был хорошим оратором и писателем. Ему предоставлялась возможность выступать на джальсе в Кадьяне и других собраниях общины, а также на воспитательных и обучающих мероприятиях. Долгое время он отвечал на вопросы в программе «Рахи Худа» «Путь наставления», которая транслировалась в прямом эфире на спутниковом канале МТИ из Кадьяна. У него была болезнь почек, и он ослаб, но, несмотря на это, он с большим мужеством продолжал выполнять свои обязанности. Его пример действительно достоин подражания. Он также председательствовал на джальсе Саляна в Кадьяне в 2024 году. Несмотря на болезнь и слабое здоровье, он с большим мужеством провел эти 3 дня, открывая сессии джальсы. Он также председательствовал и на Шуре в прошлом году. Всевышний Аллах даровал ему возможность служить общине в течение долгих 62 лет. В последние дни жизни он часто говорил родным:
«Я родился в месяц Рамадан, вы увидите, что я умру в месяц Рамадан». И действительно, он скончался 27 числа Рамадана. जिंदगी के आखिरी दिनों में Как я уже сказал, он был очень трудолюбивым и смиренным человеком. Всегда старался выполнять свою работу сам, не обременяя других, и свои личные дела делал самостоятельно. Он был алимом, ученым, воплотившим знания в делах. जैसा कि मैंने बयान किया है, बहुत मेहनती Данный им обет вакфа, посвящения, он исполнил в полной мере. अपने काम Да возвысит Всевышний Аллах его степени. बल्कि अपने ज़ाती काम भी खुद किया करते थे। आलिम बामल इंसान थे। वक्फ का जो ऐद किया था Его первый брак был с Игбал Бегум Сахибой, в котором у них родились 2 сына и 2 дочери. После ее смерти он женился во второй раз. Его дети, дочери, зятья, все они удостоены чести служить религии. Да сохранит Аллах в их поколениях тот дух служения религии, который был в нем. दामाद वगैरह सब उन सबको खिदमत दीन की तौफीक मिल रही है। अल्लाह ताला नस्लों में भी इनके खिदमत दीन का जो जज्बात Второе упоминание об Абдурашиде Яхья, который был председателем Совета Кази Даруль Каза Канады. जिक्र है अब्दुल रशीद याहिया साहब का। Недавно он вышел на пенсию. Он скончался в возрасте 75 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Покойный был Муси. Его отец после долгих бесед и дискуссий с Мауляной Санаулой Амрицари, Мауляной Абуль-Аля Маудуди, которые не были мусульманами Ахмади, и Мауляной Мухаммадом Али, который был мусульманином Ахмади, и после исследований и обретения полной убежденности в 1945 году он принес баят, обет верности, на руке Хазрата второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. В своей деревне он был единственным мусульманином Ахмади, но, несмотря на религиозные разногласия, сельчане глубоко уважали его. वाले बावजूद मजहबी इख्तिलाफ После получения степени бакалавра в колледже Талимуль-Ислам в Рабве он поступил в Джами Ахмадия, посвятил свою жизнь служению религии и в 1975 году вышел на практическое служение. Сначала он работал в Пакистане, затем служил в общине в Канаде, США и Гватемале. В Южной Африке он удостоился чести служить в качестве национального президента общины и старшего миссионера. В Гватемале и Южной Корее он также служил в качестве национального президента общины и старшего миссионера. भी कोरिया में बहसीत मुबल्लग इंचार्ज В Ахмадийском университете Джами Ахмадия в Канаде он служил на должности вице-директора. वाइस प्रिंसिपल Помимо этого, он вел занятия по тафсиру Корана и кораническим наукам. В 2017 году он был назначен председателем Совета Кази Даруль Каза Канады и оставался на этой должности до 2023 года. Во время пребывания в Гватемале он беседовал с духовным лидером буддистов Далой-ламой, передав ему послание ислама. Он оставил 3 сыновей и 1 дочь. Его сын Касим Рашид пишет: «Он глубоко уважал общину, и любая критика в ее адрес была для него невыносима. На любые обвинения против системы общины он давал полный ответ, внимательно выслушивал обвиняющего и затем разъяснял ему его ошибку. Всю жизнь я видел, как мой отец строго соблюдал коллективные молитвы, особенно тахаджуд. Как бы сильно он ни болел, он старался совершать коллективный намаз. Даже во время своей последней болезни он сохранял эту привычку. Хотя в последний год он серьезно ослаб, он переносил болезнь с великим терпением и благодарностью, постоянно повторяя «Альхамдулиллях». Он неустанно наставлял своих детей сохранять прочную связь с халифатом общины. जिंदगी कहते हैं मैंने अपने वालिद को नमाज बाजमात और खुसूसियत से Он всегда вдохновлял меня писать в социальных сетях об Ахмадийском халифате с гордостью и бесстрашием, ибо в этом истинное решение единства мусульманского мира и всего человечества. Он также верно исполнял свой обет посвящения вакфа. हमेशा बीमारी को भी इन्होंने काफ़ी बीमार हो गए थे आखिरी साल में, लेकिन बड़े सब्र शुक्र से बीमारी गुजारी है, अल्हम्दुलिल्लाह ही कहते रहे। और यही कोशिश थी और इस बात की तो उन्होंने तलकीन भी बार बार की अपनी औलाद को खिलाफ से वाबस्ता रहना। और कहते हैं कि मुझे हमेशा हौसला देते हैं कि मैं सोशल मीडिया पर खिलाफत के बारे में फ़ख्र और बेखौफी से लिखूं, क्योंकि यही मुस्लिम दुनिया और तमाम इंसानियत के इत्तेहाद का हकीकी हल है।
В 1980-90-х годах, когда спутникового канала МТИ еще не было, он распространял проповеди Хазрата третьего халифа обетованного Мессии и затем Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии среди людей. Он сам копировал их и доставлял людям в течение 24-48 часов, чтобы послание халифа времени могло достичь их, и их связь с общиной сохранялась. Его племянник Мансур Нуруддин, который также является миссионером в Рабве, написал: «Он исполнял обязанности вакфа с искренностью и преданностью около 53 лет. Я всегда видел в нем бескорыстную преданность системе общины, достойного представителя ее духа, покорного, подчиняющегося и любящего халифа времени». Когда он был назначен для служения в Джами Ахмадия, он тщательно готовился к своим лекциям, чтобы студенты Джами Ахмадия стали лучшими учениками, лучшими миссионерами и лучшими проповедниками. Он часто говорил: «Халиф времени доверил мне преподавание студентам Джамии, поэтому я должен оправдать это доверие». Мирза Мухаммад Афзаль, он также является миссионером, сказал: «Покойный был человеком утонченного и приятного нрава. Его жизнь, посвященная служению, была полна усердия и серьезности. Он всегда ставил служение общине выше всего и никогда не отказывал в помощи». Абдунур Абид рассказывает: «Он преподавал нам тафсир Корана с большой любовью и старанием. Он заставлял нас делать подробные записи, которые затем тщательно проверял. Те конспекты, которые мы записали, до сих пор служат нам. Да проявит Аллах к нему милость и прощение». Следующий рассказ о Мирзе Имтиазе Ахмаде, бывшем амире общины округа Хайдарабад, Синд, сыне Мирзы Назира Ахмада. Он также скончался в последние дни. Инна лилляхи ва инна илляйхи раджиун. Ахмадият пришел в его семью посредством его деда, уважаемого Исламдина, который в период хазрата первого халифа обетованного Мессии сначала письменно, а затем лично на ежегодной джальсе Соляна в Кадьяне удостоился чести принести баят, обет верности. Покойный Мирза Имтиаз после получения степени бакалавра начал собственный бизнес, открыл аптеку. По милости Аллаха, с молодости до последних мгновений жизни он имел возможность служить религии. Он был из тех, кто регулярно совершал молитву тахаджуд и тайно помогал бедным и нуждающимся, никому не рассказывая об этом. На похоронах нашего отца один шиитский друг из Санджара Джанга сказал: «Я не знал, как молиться, не имел представления о посте, не был знаком с исламскими учениями и нормами. Имтиаз Сахиб научил меня молиться и поститься, но сегодня нас называют не мусульманами. С тех пор я никогда не оставлял молитву и регулярно совершаю поклонение Аллаху». Мирза Машуд, миссионер, написал: «Благодаря доброму нраву, честности и высоким моральным качествам у него были хорошие отношения со многими вождями провинции Синд. Даже люди, не являющиеся членами общины, доверяли ему свои ценные вещи на хранение». Шахбаз Сахиб, бывший руководитель молодежной организации общины Худамуль Ахмадия округа Хайдарабад, написал: «Он был честным, смиренным, сострадательным к другим, глубоко любящим Ахмадийский халифат и ревностно относившимся к системе общины. Если у пациентов не было денег, он бесплатно давал им лекарства за свой счет. На его похороны пришло множество людей, и все скорбели, говоря: с его уходом в нашем районе образовалась пустота». Да проявит Аллах к покойному милость и прощение. Третье упоминание об уважаемом Аль-Хадж Мухаммаде Биль-Араби из Алжира, который скончался в возрасте 82 лет. Инна лилляхи ва инна илляйхи раджиун.
Он жил во Франции, но был родом из Алжира. В 2015 году он вместе с супругой участвовал в ежегодной джальсе Саляна в Великобритании в качестве гостя и по милости Аллаха вернулся, принеся баят, обет верности. Уже в первый день джальсы он почувствовал удивительную связь с этим местом, будто бывал здесь раньше. Он рассказывал, что много лет видел во сне это место и его высокодуховную атмосферу. За день до баята ему приснился подобный сон, что окончательно убедило его и его жену присоединиться к общине обетованного Мессии, мир ему. बैत से एक दिन पहले भी उन्होंने इसी तरह का एक ख्वाब देखा जिसकी बिना पर उन्होंने अपनी अहलिया को के साथ На той джальсе присутствовало 35 человек из Франции, и мусульмане Ахмади и не Ахмади, 8 из которых последовали его примеру и принесли баят во время джальсы. मौजूद थे जिनमें से 8 ने उनकी पैरवी में जलसे के दौरान ही Он прилагал большие усилия, чтобы привить детям религиозные ценности, отправлял их в исламские школы для изучения намаза и Корана. कुरान पाक की तालीम देने के लिए दीनी Его дети приняли Ахмадият раньше него. उनके बच्चों Они говорят: कबूलियत अहमद की «Наш отец дал нам религиозное воспитание, которое заложило в наших сердцах глубокую любовь и покорность вере, благодаря чему нам было легче принять Ахмадият». और इताअत का जज्बा पैदा करने Ахмадият пришел в их семью посредством его старшего сына Мухаммада Биль Араби, который однажды переключал спутниковые каналы и случайно увидел канал МТА, где увидел Хазрата четвертого халифа обетованного Мессии. Позже он глубоко изучил Ахмадият, особенно тему смерти Иисуса, мир ему, и в итоге принес баят, обет верности, на джальсе Саляна в Великобритании в 1995 году. Его отец последовал за ним лишь 20 лет спустя. अहमदियत और ख़ासतौर पर हज़रत ईसा की वफ़ात के मौजू पर गहरी तहक़ीक़ की और बिलाखिर Покойный часто ездил между Францией и Алжиром. В 2017 году полиция совершила налет на его дом в Алжире и арестовала его детей по обвинению в принадлежности к Ахмадияту. Он проявил большую храбрость. Когда его спросили в полиции, является ли он мусульманином Ахмади, он без колебаний с мужеством ответил: «Да, альхамдулиллях, я мусульманин Ахмади». Он заявил, что уважает закон, но как только власти разрешат, его дом станет первым центром ахмадийской мусульманской общины в Алжире. У покойного была глубокая любовь к ахмадийскому халифату и халифу времени. Он с энтузиазмом служил общине. Его дом во Франции годами был центром проведения мероприятий общины и пятничных молитв. जिस दिन हुकाम इजाज़त देंगे इनका घर जमात अहमदिया का पहला Аль-Хадж Мухаммад Биль Араби оставил 81-летнюю супругу и 8 детей, 7 из которых, по милости Аллаха, являются мусульманами Ахмади. Один из его сыновей – секретарь по проповедованию и руководитель арабского отдела во Франции. Его дочери также удостоены чести служить религии. Один мусульманин Ахмади из Алжира пишет: Аль-Хадж Мухаммад Биль Араби Сахиб был человеком доброго сердца и щедрости. Он всегда благодарил Аллаха за то, что удостоился чести принять имама эпохи, мир ему, и уверовать в него. Он говорил: «После баята имаму эпохи моя вера укрепилась, а убежденность углубилась». अलजायर के अहमदी लिख रहे हैं कि अलहाज मोहम्मद साहब बहुत नेक दिल और फयाज इंसान थे। हमेशा अल्लाह ताला का इस बात पर शुक्र अदा करते कि उन्हें इमाम ज़ुबान अलैहिस्सलाम को पहचानने और उस पर ईमान लाने की तौफीक मिली। कहते थे कि इमाम ज़ुबान की बैत के बाद मेरा ईमान टूटा। Президент Ансаруллах Алжира рассказывает: он предлагал свой дом для любых программ и мероприятий общины, даже выделил часть дома как центр для намазов. И еще один мусульманин Ахмади из Алжира пишет: его связь с Аллахом была особенной, он был образцом богобоязненности. В любых обстоятельствах он беспокоился о своевременном совершении намаза. Даже в самые тяжелые моменты болезни совершал тагаджуд, обращаясь к Аллаху с глубочайшим смирением и твердой верой и убежденностью. Да проявит Аллах к нему милость и прощение, да возвысит его степени в раю. Следующее упоминание об уважаемом Мухаммаде Ашрафе из Котри, округ Хайдарабад, который скончался в возрасте 70 лет. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. Он был отцом Навида Ашрафа, миссионера из Конго, который из-за служебных обязанностей не смог присутствовать на похоронах отца.
Ахмадият пришел в их семью посредством его деда Хазрата Нур Иллахи, да будет доволен им Аллах, сподвижника Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Навид Ашраф, миссионер из Конго, пишет: любовь к религии была в его крови, которая унаследована отцом от предков. Он был исключительно добродетельным, благородным, искренне молящимся и глубоко преданным Ахмадийскому халифату. Ему довелось служить общине на различных должностях. Он был очень трудолюбивым и гостеприимным. В 1992 году он удостоился чести ненадолго стать узником на пути Аллаха. Он с большой любовью читал Коран, Писания Хазрата обетованного Мессии, мир ему, и халифов общины. Его голос был настолько прекрасен, что слова проникали в сердце каждого слушателя. Даже ярый противник пришел выразить соболезнования после его смерти и сказал: «Он был очень добрым и хорошим человеком. Я никогда не видел такого человека». В 1992 году, во время сильных гонений в Котре, он проявил самоотверженную храбрость и веру перед противниками общины. За день до смерти он участвовал в собрании местного руководства, совета управления, сделал взнос пожертвования, а в день смерти совершил тагаджуд, почитал Коран, совершил утренний намаз и около 7:30 утра предстал перед Аллахом. Шахбаз Ахмад, бывший руководитель Худамуль Ахмадия Хайдарабада, написал: «Он был самоотверженным служителем общины, обладал огромной смелостью и страстью к проповедованию. Самое главное, что я заметил, он служил религии так же, естественно, как человек выполняет свои повседневные дела. Однажды, когда мы работали в одной фирме, противники общины усилили давление. Мы убеждали руководство уволить его, но генеральный менеджер сказал им: оставьте эти разговоры о том, что он Ахмади или Кадиани. Назовите мне хоть один недостаток, за который я могу его уволить. Муллы не смогли ответить, и таким образом он продолжал там работать. Он оставил супругу, 3 дочерей и 4 сыновей, а также внуков. Да проявит Аллах к нему милость и прощение. Да возвысит его степени в раю. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر